Гра Динамо здивувала, не здивувала, и що власне приметно было в этом туре? Динамо выиграла уверенно, и можно сказать красиво. Симпатичный дебют Теодорчика, который первым же касанием модал голевую передачу, ну, правда, благодаря ошибке голкипера сборной Украины, что неприятно, но тем не менее добавила такую драматургию. Легкая предсказуемая победа Шахтера, потому что сейчас, конечно, Ильичевцу со всех сторон тяжело. Ну и вообще матчи Шахтера с Ильичевцем не относятся к числу непредсказуемых. Упущенная победа металлистов в матче с Донецким Металлургом. Тяжелейшая игра Днепра. Ряд сомнительных судейских решений, в частности, скандальный гол, благодаря которому Запорожский Металлург сравнял счет против Карпат. Там два сайта и подыгрыша рукой. В принципі отдельна тема для розворок. В общем, тур був драматичен. Це обичний такої вот тур чемпіонату України. Слава Богу, що ми ще этим інтересуємо. Чекаємо до э, першого матчу збірної товариського з Молдовою.